Всем привет, вы на канале Йорк Лаки. Не забудьте подписаться на канал перед началом ролика. Всем привет, меня зовут Лаки, и мне еще 5 месяцев. Я знаю множество команд, сидеть, лизать и так далее. Здесь я лижу хозяйку, потому что у нее было что-то вкусное в руках. Я обожаю кушать. И это разговорное видео. Здесь меня хозяйка показывает столы, а я просто бегаю, ношусь. Здесь я что-то пробую достать. Кролика или кошку. Что именно? Хозяйка, я не знаю. Здесь я ношусь. И хозяйка не могла меня поймать, потому что она снимает еще только на телефон. Но скоро будет камера, или я не знаю, когда. Пожалуйста, позадавайте мне вопросы, будет вопрос-ответ. Позадавайте мне вопросы, пожалуйста, подписчики. Здесь я ношусь, бедный медведь. Здесь я устал. Здесь меня хозяйка просит сказать, что мне надо сделать спик. Но я не делаю спик. Я опять бегаю. А здесь хозяйка хочет, чтобы я просто перестал бегать. Да. Здесь она мне показала, что надо лежать. Я не мог. И дальше начал бегать. Короче, здесь я спрыгнул. И что-то пошел доставать. Всем пока, с вами был я, Лаки, и мой оператор, моя хозяйка. Хозяйка тоже всем передает привет. Всем пока-пока.